вина гречихи обыкновенной принадлежат к медоносным сортам культур, которые дают много нектара и зеленовато-желтой пыльцы. Рост зеленой массы продолжается почти до созревания. Бутоны начинают формироваться спустя 8-10 после прорастания семян гречихи обыкновенной. Цветение длится 35-40. Стебель растения прямостоячий, розовый высотой от 25 до 50 см. Листья стрелосерцевидные, заостренные. Цветы розовой или белой окраски, собираются кистями, а на верхушке стебля образуют щитковидное соцветие. Обладают сильным ароматом. Плоды гречихи, трехгранные орешки, различной формы и окраски. Гречиха обыкновенная — это травянистые,